славная была охота. Когда-то я спас тебя, маленький лягушонок. Теперь ты спас всю стаю. Подними меня. Свободная стая, я ухожу в долину смерти. Вам нужен новый вожак, молодой, сильный, мудрый. Я говорю о Маугли. А теперь я буду петь последнюю песню. Багира, почему мне хочется выйти, словно я промахнулся на охоте? И тут же ты готов смеяться и прыгать, как бандерлоги? Верно. Вот, послушай, что это? Это сердце. Человеческое сердце. Только оно умеет так грустить и радоваться. Сидишь здесь, а дыни совсем засохли. А мне какое дело? Какое дело, какое дело? Ты попробуй нырнуть в омут под пчелиной скалой. Ну нет, глупая вода ушла куда-то, и я не хочу разбить себе голову. А жаль, через трещину в голове могло бы войти немного ума. Колючий Сахи принес дурную весть. Это дерево никогда не лжет. В джунгли идет великая солнце убило джунгли на три дня.
возвестил водяное перемирие. Идите к водопою без страха во время великой суши. Не бойтесь за охоту смерть во время водяного перемирия. Если бы не этот закон о перемирии. Спокойней, спокойней. Закону повинуются все. Хорошо бы при этом еще выучиться жевать ветки. Нам бы тоже очень этого хотелось. Очень-очень. Хорошо сказано. Когда перемирие кончится, это зачтется в твою пользу. Это кровь! Это кровь! Это кровь! Это кровь! Хромой убийца! Ты что, не слышал, как трубил Фатхи? Ты нарушил закон джунглей! Нарушил закон. Нарушил закон. Спокойней. Соблюдайте закон перемирия. Я слишком сыт сегодня. Мы слишком сыты сегодня. Серый брат. Он прятался целый месяц. Он украл у людей буйвола, чтобы сбить со следа. Говори короче. Он в холодном ущелье. Все готово. Да, пора. К нижнему выходу, а мы пойдем сверху. Мы с тобой одной крови, ты и я. Кто же может устоять против целого стада? Кто там? Thank you.